Здорово, типы. Сегодня у нас первая карта. Пойдем. Зеленое письмо нашли. Он кто-то ходит. Чипы, наверное. Идет, кажется. Ай! Бля. Забыла. Капец. Тогда, ребят, сейчас пойдем открывать зеленое письмушко. Да, у меня есть красное. Красное я открою в следующем видео. Так. Добренько починить, мне не хватает. Кстати, ребят, вот это все. Возможно, если будет 100 лайков на видео, розыгрыш пойдет. Будет розыгрыш от этого всего. Да, ну сейчас ложу патроны потом. Так, начинаем. Спускаемся. Открываем зеленое письмку. Открываем зеленое. Идем открывать зеленую дверь. Так, мы спустились далековато, но нормально. Немного подлагало. Кстати, мы возле трайби. Можно забегать тоже разгрузать письмо. Вот.
Письма. Иди отсюда. Иди. Немного приостановилось, что-то залагало, не знаю. Да епта, снайпер. Живи, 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 по-братски, живи. Да нет, ну нет. Фигня. Пипец. Денег нету вообще, ребят. Это капец. 20 тысяч. Ну ладно. Сколько там 20 тысяч минут? Ладно. Так, стойка давайте. И таких. Вложим их. И идем опять в катку. Так, вот я запустился. Опять лагает. И опять мы в этом же месте. Сейчас по моей ошибке мы не идем, а сразу идем на ясную. Открывать зеленую дверь. Давай. Пошли, побежали. Беги. Возможно, я буду снимать с другом. Но это не точно. За посторонний звук извиняюсь. Птеродактиль. Колдра сломана. Опа, это по мне типы палят. Откуда я не вижу? Опа, я вижу его. Ой, больно. Бля, больно. Попал по голове, по голове. По голове опять попал. Хорошо, хорошо. Ребят, я, наверное, сдохну. Евгений, как вам кажется, каким будет результат теста ДНК? А, убил. Короче, мне надо деньги. Я, наверное, возьму СКС. Я продам красное письмо, чтобы были деньги. Опять немного. Так. Все. Кладу. Черный рынок и расходники. Какие там надо? Семерки, нормально. Черный рынок, расходники, семерки. Семерки. Купим вот таких.
Ребята, подлагала немножко. Пока будет небольшая пауза, пока не добавится мне патроны, они исчезли. Короче, отлагала. Ну все, короче, пошлите. Идем с СКС. На этот раз я уже надеюсь, что я смогу открыть зеленую дверь. Потому что какой же файл повторяется. Владимир провел совещание с членами Совета Безопасности, правительства и руководством силовых ведомств. Одной из главных тем стала эскалация палестино-израильского конфликта. Президент подчеркнул, что запойни на Ближнем внимания в порядке в Дагестане в эти выходные. Павел Рыбальченко подробнее. Происшествие в Махачкале не что иное, как очередная попытка раскола российского общества. Беспорядки Владимир Путин связал с религиозной нетерпимостью. Опять вспомнились. Новое обострение на Ближнем Востоке. Мы видим и то, что вместо наказания преступников и террористов, к сожалению, стали мстить по принципу коллективной ответственности. Страшные события, которые сейчас происходят в секторе Газа, когда без разбора уничтожают сотни тысяч ни в чем не повинных людей, которым просто некуда бежать, негде укрыться от бомбардировок, ничем оправдать нельзя. Опять по мне палят. Когда смотришь на окровавленных детей, на погибших детей, на то, как страдают женщины, старики, как погибают медики, Наверное, не по мне. и кулаки сжимаются, и слезы наворачиваются на глазах. По-другому не скажешь. Но мы не должны, не имеем права и не можем позволить себе руководствоваться эмоциями. Мы должны четко понимать, кто в реальности стоит за трагедией народов Ближнего Востока и Добежал. других регионов мира. На эмоции жителей Дагестана спровоцировали радикальные каналы в мессенджерах. Именно в них в выходные начали появляться призывы выгнать евреев из гостиницы в Хасавюрте, в Нальчике поджечь покрышки на территории строящегося еврейского центра, а в Махачкале встретить рейс из Тель-Авива, чтобы не пустить израильских беженцев в республику. В результате в аэропорту собралась агрессивно настроенная толпа, которая начала громить воздушную гавань. Цель провокаторов – раскол республики. Я хочу задать вопросом, но разве можно помочь Палестине, пытаясь нападать на Татар? Татар, кстати говоря, это титульная нация, Капец. действует в открытую, Какой меня уже раз убивают по счету? Я не понимаю. главные бенефициары Ребят, это капец. Я не могу. они извлекают из нее свою кровавую ренту. Их стратегия также очевидна. Это капец. Ребят, извините, но я не смог ничего сделать. Следующее видео я открою. Давайте.